И шкив, такая тут веселая фигня. Шкив открутился, терся, нагрелся, сплавилась крышка. Вот он шкив. А наш болт цвет поменял. Смотри сюда. Видишь, да? Что получается, когда болты ослабнут на шкиву? Так он, блядь, давно так уже разъебашен. Да, он давно уже, видишь, она сплавилась, да, посадочная сплавилась, получается, у пластмасски. Там сальник стоит.